SLR Productions и Scroll Studios представляют. Танцы среди цветов и солнечные дни, блики снежинок на носу. И по опавшим листьям прямо до реки пробежать ранним утром я люблю. Знаешь, как люблю я, знаешь, как люблю я, как тебя люблю я. Знаешь, как люблю я, знаешь, как люблю я, как тебя люблю. Знаешь, как я тебя люблю. Как тебя люблю я. Автор сценария Дэвид Вит. Свист ветра. На лугу дул порывистый и шумный, жуткий и завывающий ветер. А маленький зайчонок и его папа совершали прогулку, чувствуя, как ветер раздувает их шерстку и звенит в ветках деревьев. Ты знаешь, что самое удивительное и интересное в ветре? Нет, скажи. Его нельзя увидеть. Можно почувствовать и услышать, а иногда даже понюхать его. Но как бы ты ни вглядывался, ты не сможешь его увидеть. Ты абсолютно прав, маленький зайчонок. Но ты можешь увидеть, что он делает. Вернись! Что случилось, полевая мышка? Мой красивый цветок унесло ветром. Я поймаю. Возвращайся к обеду, маленький зайчонок. Это был очень красивый цветок. Я прицепила его за ухом, но ветер его унес. Не волнуйся, он не мог улететь далеко. Теперь он никуда не денется. О, ужас! Прости, полевая мышка. Не переживай, маленький зайчонок. Я найду другой красивый цветок. А я помогу. Слышишь, что это за свист? Похоже, он исходит отсюда. Смотри, это камыши. И они красивые. Они как будто щекотят меня. Как камыши могут издавать такой звук? Это делает ветер. Он проходит сквозь стебли. Ветер может это делать? Конечно, это что-то вроде свиста. О, как ты это делаешь? Я просто складываю губы трубочкой и дую. Хорошая попытка, но это не совсем свист. Может быть, зайчата просто не умеют свистеть. Большой заяц должен знать. Зайчата могут свистеть. Я покажу. Если ты можешь свистеть, то и я могу тоже. Я все равно не могу. Как ты научился свистеть, большой заяц? Вообще-то, я точно не помню, ведь это было очень давно. Но если ты будешь стараться, уверен, у тебя получится. Вижу, что ты так и не нашла свой красивый цветок. Маленький зайчонок собирался помочь мне найти другой. Давай, идем. Я видела несколько цветов вчера рядом с ивой. Пойдем туда. Ладно. Ты все пытаешься научиться, маленький зайчонок? Да, я буду пытаться до тех пор, пока не научусь свистеть так же, как ты и большой заяц. Ты сделал это лучше меня. Но это был не я. О? Это же свистел кто-то другой. Смотри. Это пеночка-весничка. А!
Интересно, она сможет меня научить свистеть? Конечно! Просто повторяй за ней. Взмахни крыльями, подними клюв, взъерошь перья. Это бесполезно. У меня нет клюва, и крыльев, и перьев. Это правда. Но не сдавайся, маленький зайчонок. Не волнуйся, я не сдамся. Вот эти цветы, о которых я говорила. Посмотрим, смогу ли я найти такой же красивый цветок. Ой, ничего не получается. О, это маленький бельчонок. Это был отличный свист, маленький бельчонок. Милые цветы! Они даже красивее, чем другие цветы. Ты можешь научить меня свистеть? Конечно, это легко. Ты просто кладешь лапу в рот, вот так, и... Ты используешь лапу? Значит, я все делал не так. Нет, как бы я ни пытался, у меня все равно не получается. Не сдавайся, маленький зайчонок. Я нашла подходящий цветок. Что вы скажете? О, он такой красивый. Он очень милый. Спасибо. Да, и спасибо за урок по свисту. До скорого! О, этот цветок просто идеален. О, какой красивый цветок! Спасибо, выдра. Ты тоже умеешь свистеть? Да, умею. Хочешь, я покажу тебе как? Да, пожалуйста. Думаю, что проще всего свистеть через зубы. Вот так. Попробуй ты. Я не думаю, что мои зубы так же подходят для свиста, как твои. Но все равно спасибо. Ох, не за что, маленький зайчонок. Но не сдавайся. Иногда просто нужна практика. Пока! Пока! Забавно, что у каждого есть своя техника свиста. Но все могут свистеть, а я не могу. Не сдавайся, маленький зайчонок. Просто найди способ, который тебе подходит. Мне кажется, это похоже на то, как ты не сдавалась, пока не нашла подходящий цветок. Именно. Давай пойдем и снова послушаем камыши. Ладно. Даже растения могут свистеть, а ведь их никто не учил. О, у меня появилась идея. Ты обязательно будешь свистеть. Дуй через это. Ты права, полевая мышка. Давай свистеть вместе. Давайте все свистеть. А? И когда друзья начали свистеть вместе с ним, маленький зайчонок подумал, что лучше, чем просто свист, может быть только свист с друзьями. Слушай, большой заяц, я могу свистеть. Ты можешь. Ты правда можешь. Можно мне посмотреть? У меня была похожая свистулька, когда я был маленьким зайчонком. И сейчас я вспомнил, как научился свистеть. Как? Вот, сыграй ноту на камыше. А теперь оставь рот в таком же положении и дуй.
Спасибо, что научил меня. Всегда пожалуйста. Знаешь, как я тебя люблю? Вот так? Нет, вот так. Ух ты! Для того, кто только что научился свистеть, это определенно очень сильно.